Всем привет, вы на канале Манго Скачковый ТВ. Сегодня мы играем в такую игру. Называется Я здесь маленькая, поэтому не судите справа. Я буду иногда играть в Roblox, а иногда в Майнкрафт. Буду вам показывать мои старые рисунки. Ждем, пока загрузится. Кстати, когда я буду играть, я буду молчать. Надо. Я буду просматривать видео, если будет тихо, то простите меня. Дело в том, что я грустная такая. Дело не в этом. Она меня уже бьет. Нечестно. Какого перепуга меня уже бьет? Короче говоря, так уже нечестно. Меня убили, чё? Ну так нечестно говоря. Ничего себе. Что сейчас было? Ну давайте. Ну там еще поставили.
просто стрелять. Давай так. Все полностью Ох ты ж, какой маленький. Ну, уже такой. И беленький. Ну давай, ты просто стрелялся. Что боишься? Давай, отыгрывай. Домой побежал, потому что боится. Давай с тобой сражаться. Стой. Мы же тебе друзья.